Всем моим подписчикам привет! Сегодня вот такая вот у нас посылочка. Оценена тоже в копейки. Здесь что-то маленькое. Заказывалось за те же самые монетки. И, насколько я помню, должна мне прийти, что ли, затычка для носа или еще что-то. Тоже давно лежала на почте. Так, вот она. Что это такое? Какой-то номер. И вот такая штука в кейсе. Открываем, и что мы видим? Мы видим вот такую штучку. Что это такое? Насколько я помню, как я сказал, это в нос. То есть тут какие-то шарики железные. Она сделана резинка. И вот такая ерунда. Сейчас я поставлю на паузу, точно взгляну, что это, и расскажу подробнее. Итак, продолжаем, я проверил. Это устройство стоит 70 рублей или 100. Называется антихрап. Видимо, вставляется в нос, и человек перестает храпеть. Не знаю, как на самом деле. Рабочее, не рабочее, сказать не могу. Ссылка будет в описании. Посмотрите, почитайте отзывы. И уже сами решите, заказывать или нет. Также пользуйтесь летишопом. Я уже выводил оттуда денежки один раз. Довольно хороший кэшбэк. На ощупь, вот еще скажу, такая прикольная. Не знаю еще зачем вот здесь вот два усика. Раз, две шишечки, два. Ну, достаточно мягко. Если вставить в нос, я ставлю, попробую. Ну, никаких дискомфорта не испытывает. Коробочка вот здесь разве что прикольная. С наклейкой с какой-то непонятной. Все, закрыл, открыть теперь не могу. Ладно, все будет в описании. Лайки, комментарии и отзывы.